У нас в Украине существует мощнейшая организация Союза Армян Украины. В каждом регионе мы создали представительство Союза Армян Украины благодаря главе Союза Армян Украины Вилему Григорьевичу Шетваряну и нашей местной организации Союза Армян Украины всех членов общины. Мы создали это святое место для всех армян нашей области. Памятный знак Хачка мы посвятили столетию Минозида в 1915 году. И после столетия хотели, чтобы на этом месте только проводились веселые мероприятия, свадьбы, дни рождения. И этой скульптурой, уникальной скульптурой, мы хотели подчеркнуть, показать всю культуру, э, традиции нашей диаспоры э, и армян, всех, всей Украины и всего мира. Э, в Украине очень много памятников Хачкара, В каждом регионе, э, к сожалению, до этого периода в не было. Наконец-то мы дождались этого долгожданного момента. И памятный знак очка у нас в городе. Это святое место, где будет собираться вся диаспора, где наши жители города будут ознакомиться с культурой армянского народа, с традицией армянского народа. И в дальнейшем мы здесь будем проводить массу мероприятий и планируем делать разные экскурсии для всех жителей и гостей города. Планы здесь у нас дальше будут устроить, и очень бы хотелось бы построить здесь Динайскую и где наши жители нашей области, Динайского происхождения, могли прийти, провести время, помолиться и